Hello, buddies. I'm Jens Kowalski, and today we're going to perform a great match. Сильный пас. В игре так только давай, чтобы не было перехватов и всего такого. Мы с Лёхой. Let's go. Да. Все пошли дома. Фанаты? Я не пью пиво. Я кину сеть, нам с тобой. Давай попить, Ваня. А мы играем? Мы второй. Ярмаш во втором защите. Здесь, а когда мы играем? Во второй? Давай быстро снимем ее, блядь. Мы продадим его по-любому. Бизнес, бизнес идея. А как там пройти, если Настя пойдет, она там уже снимет? Ну да, конечно. Видишь, Лика продвигается. Мы уже... Садитесь тут. А, там можно? Да. Да, конечно. А зачем тебе GoPro-шка? Снимаем. Канал снимает. Заблокируй. О, придурок! Слышь, мы сейчас идем. Да. Все, Вань, ты в центре. В этой лиге мы не выбираем позицию, мы играем до того. Давай, давай.
А кто в центре играет? Давай я. Ты как кто кого меняет? Ну меняйте. Go, bodies. We're on the way. Change, change. Job. Bad defense, guys. Need some more. Так там он так здесь не играет. Ну давай ты становись.
Лёг, стой. Лёха, стой на это. Стой на брас. Ну, поменяемся сразу. Защитник, ну! Лёху! Это пизда, ну. Я? Thank you.
учись заново. Нахуй, блядь, ты не можешь забрать его еще. Йо, ты все из-за тебя, понял? Ну что сразу за меня? Кто нас? Мы? Блять, как... Леха, стой на брасле. Стой на брасле, нет? Стоишь. Я не выиграю нахуй, пизду, блять. В жизни нахуй не стоял, мне. Оп! Ребята, это пиздец. Вот так вот бывает, когда пьешь пиво и занимаешься спортом. Поэтому всегда работайте. А не так, как вот. Да? Я говорю, не надо пить пиво. Вот все лето пацаны пили пиво и поэтому проиграли. Поэтому пейте виски, ребят. Много пива в жизни вашей. Вот он. Человек тоже все лето пил пиво. Я не. Поэтому такой результат. Ай, какая беседа. Я уже умираю. Я после этого лета только в пинг-понг пойду играть. Я с вами... Это наш тренер по физподготовке. Если ты будешь, я с вами поеду тренером. Так ты можешь игроком поехать. Только это не на камеру. Закроем. Что? Ты что? Посмотреть игру, да? Нет, это не никаких. Никаких других призывов. А где наш тренер? Ну так, резко. Не, ну почаще. Сегодня поиграть, я слился. Бля, я вообще после болезни, ну как неделю назад, я вообще и не бегал ни хера. Тяжко. Good job. No, bad job. We should train more, we should like practice. More practice, practice all night. Never give up, guys. Everything like. Поэтому, блядь, и проигрываем. Я ему говорю, притчу тут читаю, а он... Сколько, ну. Сколько забил? А я вон друзей жду. Да, я за себя не болел уже так. Извините, на камеру нельзя ругаться, мне дали блок снять. Это пиздец. А, ой, ругнулся. Как с такими защитниками можно играть, ты видел? Все, давай, брат. С счетом услышали? Я не знаю. Мы не считали, это типа тренировочные. Блин, ты видел, это пиздец. Дают пас, эти вдвоем нахер катят какие-то тулупы, блядь, вообще вольты, я не понимаю, кто они. Почему, когда ты играл, вдруг сказал? Ты говоришь, блядь, потому что у меня защитники херовые. А, ладно, это зиме. Ну, мы два забили. Я вообще играл ради блога. Бля, неудобно с ней играть вообще. Бля, перевешиваю, блядь. Ну, так, блядь. Ну, блядь, так все равно. Как собачка в машине, знаешь, которая? Ой, мне после болезни вообще тяжко играть. Ты присел? Я вас ждал. Как ее выключить? Не, ладно, не буду выключать. Я еще в душ скажу с ним. Да, конечно, я больше не буду дудеть. Я чуть легкий не выпью. У меня же еще типа горло болит. Я вообще еле-еле играл. Иван, в раздевалку. Будет серьезный разговор. Ай.
Прикольная штука, надо ее взять с собой домой. Леха тоже с вами есть? Леха тоже с вами есть? Ну, да, ли? Ой, фух. Ты видела Никиту Добиж? Никита сегодня классно играл. Вот это его фанатки. А это его фанат. Интересно, кого он выберет. Я не знаю, как ее выключить. Это не моя, мне дали. Один до конца мне перестали. Почему? Я бы как раз таки долистал. Самое интересное в конце всегда. Я же говорю, я сейчас еще в душ пойду с ней. Да. Сейчас, здесь подожди. Вот они, алкоголики, тунеядцы, играть не хотят, уроды. Уроды, блядь. До конца не переживай, все шортики и на трибуну, ребята. Не-не, конечно, снимаем просто. Я если еще в душ сижу. Все, блядь, я нахуй иду в пинг-понг играть, нахуй, это хоккей. На, выключай.